Всем привет, меня зовут Овдин Илья, находимся мы в мастерской каминов Овдин. И сегодня хотелось бы затронуть такой важный вопрос, как вам не ошибиться при выборе камина, печи либо дымохода, а также как найти того подрядчика, который сможет эти работы выполнить правильно и, самое главное, безопасно. С 2017 года деятельность по ремонту, монтажу каминов, печей и дымоходов не требует получения лицензии МЧС монтажными организациями. В связи с этим на рынок хлынуло очень много недобросовестных подрядчиков, которые зачастую предлагают клиентам оборудование, которое даже не сертифицировано. Так с чем же сталкиваетесь вы, когда решили установить камин у себя дома? Вы, наверное, выбираете ближайший к себе магазин и едете туда пообщаться с менеджером. Менеджер вас радостно встречает, усадит в уютный диван, нальет чашечку кофе и предложит камин на любой вкус и цвет. Но мы рекомендуем вам все-таки начать свой выбор с вызова мастера на объект. То есть к вам на объект должен приехать инженер, который сможет определить правильное место установки. Возможно, то место, где вы хотели установить камин или печь, оно совсем не подходит. Мастер должен не только оценить, но и порекомендовать вам отопительный прибор, который лучше всего подойдет в вашем доме. И только после этого вы можете смело выдвигаться в печной центр, магазин, где вместе с менеджером вы сможете подобрать самый оптимальный камин по вашему дизайну, предпочтению, но уже учитывая рекомендации инженера. На нашем канале, помимо обзора наших проектов, мы будем поднимать острые вопросы, приглашать наших партнеров, мастеров данного дела, производителей, чтобы у вас смогло сформироваться правильное объективное мнение, как все-таки правильно подобрать камин и какого подрядчика выбрать. А те, кто уже задумал монтаж камина, кому нужно это сейчас, мы всегда ждем здесь у нас, Никитская, 95Б.